сы теплом. Хотя еще по-прежнему зима, а я бреду по лесопарку снова. Мне будто показалось, пришла весна, от счастья какала на дереве ворона. Вокруг все таяло, благоухало от тепла, а таяли в лесу дорожки из брусчатки. Похоже, в феврале вдруг оттепель пришла, а я шагал весне навстречу без оглядки. Пускай зима останется сзади меня, да наплевать уже, пускай вообще уходит. Вечер спускался, ускользнул от взгляда дня. По лесопарку, ковыляя дрема, бродит. Народ прогуливается в лесной тиши, в лужах зеркальных отражение леса. Как хорошо, что в феврале бегут ручьи, а я вкушаю все с великим интересом. На лавке новенькой немного посижу, поразмышляю на природе в одиночку, немного новых рифм я в голове сложу, произведение, понравившую строчку. Привстав, я пошагаю дальше по дороге, до озера Утиного я не спеша дойду. Я видео сниму, возле него немного, встречу друзей знакомых и поговорю. Вот свет зажгли в лесу ночные фонари, и стало сказочно, и все красиво. Знакомые друзья домой уже пошли, я тоже к дому пошагал неторопливо. Уже темнело в лесопарке все вокруг, к ночлегу птицы собирались дружно. Я сочинил, как мой прошел досуг, ни от прогулки не бывает скучно.